Я думаю, здесь собрались специалисты высокого уровня, которые работают на фондовом рынке давно, и представители регулятора, которые тоже давно работают в регуляторе. Поэтому я буду очень краток. Позиция моя подкомитета Верховной Рады по ценным бумагам и фондовому рынку, что принятый законопроект, который вступил в силу 11 октября позволит более быстрыми темпами идти по пути построения эффективного и прозрачного фондового рынка. Основные изменения, которые вносятся в закон, касаются описания и функционирования четкой организованной структуры фондового рынка. Я думаю, что э, очень хорошо, что она будет сейчас сразу строиться, потому что не за горами у нас э, закон о деривативах, о производных э, ценных бумагах, которые тоже будут обслуживать э, эту инфраструктуру фондового рынка. Я думаю, что нет смысла э, кратко, как вы сказали, писать закон, потому что его все знают. Основные институты... Это центральный депозитарий, хранители, расчетный цен, клиринговые организации, инвесторы, регуляторы, национальные банки, комиссия по ценным бумагам. Вот в целом основные крупные такие блоки нашей системы депозитарных, которые вот мы сейчас начнем строить. В отношении возражений, касающихся фондовых бирж, которые обращались к президенту. Я считаю, что каждый в нашей стране имеет право на свою точку зрения. Они высказали публично свою точку зрения. Я, как в какой-то мере человек, как голова подкомитета, который очень тщательно и долго прорабатывал этот закон еще с 2007 года, имею несколько иную точку зрения. Я считаю, что в нашей стране, в государстве Украина, именно исходя из нынешней экономической ситуации, уровня развития финансового рынка, уровня развития фондового рынка, я считаю, что это правильно и целесообразно, если э, государство э, будет активно участвовать на первом этапе э, построения инфраструктуры фондового рынка. А потом, через несколько лет, продаст свои пакеты и уйдет с этого рынка. Останутся э, 25% пакеты, и я думаю, это вполне достаточно для того, чтобы государство уже потом участвовало и как-то контролировало этот рынок. Я думаю, что потом со временем государство может вообще полностью превратить организации в частные. Поэтому я считаю, что это большой шаг. Поставлена точка. Кто не знает, я еще раз напомню историю, что с 2007 года этот вопрос дискутировался. Мы приняли закон. Я считаю, что, и вы правильно сказали в самом начале, что мы должны начать работать по этому закону и быстрыми темпами строить инфраструктуру рынка. Спасибо.